Мария стояла на табуретке и вытирала пыль с верхней полки шкафа. Ее руки дрожали не от усталости, а от того, что она держала в них. Рамка с фотографией. На снимке она сама, моложе на 30 лет, держит на руках новорожденного Витю. Ее сына. Ее единственного ребенка. Она спустилась с табуретки и посмотрела на фотографию еще раз. Какой же крошечный он был. И как она была счастлива тогда. Муж рядом, молодость впереди, вся жизнь казалась светлой дорогой, без поворотов. Мария аккуратно завернула рамку в старую газету и положила в коробку. Туда же отправились еще 3 фотографии. Она сама у моря. Она с мужем на годовщину. Витя на выпускном в школе. Коробку Мария задвинула под кровать в своей комнате. В той самой комнате, которую ей выделили, когда она приехала 2 года назад. Комната была маленькая, но Мария не жаловалась. Она вообще старалась не жаловаться. За окном шел дождь. Мария смотрела, как капли стекают по стеклу, и думала о том, как же все изменилось. 2 года назад Витя приехал за ней сам. Уговаривал переехать к нему. Говорил, что скучает. Что хочет, чтобы она была рядом. Что в ее возрасте опасно жить одной в старой квартире на 4-м этаже без лифта. Мария сопротивлялась. Ей не хотелось быть обузой. Не хотелось мешать молодой семье. Но Витя настаивал. Он приехал за ней через месяц снова. Привез документы. Помог собрать вещи. Улыбался и говорил, что все будет хорошо. И Мария поверила. Первые месяцы действительно были хорошими. Невестка Лена улыбалась ей. Интересовалась здоровьем. Просила рассказать что-нибудь из Витиного детства. Мария готовила, помогала по дому. Чувствовала себя нужной. Но потом что-то изменилось. Сначала это были мелочи. Лена перестала спрашивать совета. Потом перестала улыбаться по утрам. Затем начала говорить короткими фразами. А потом и вовсе стала делать вид, что Марии нет. Мария не могла понять, что произошло. Она перебирала в памяти все разговоры, все ситуации. Может быть, она сказала что-то не то? Может быть, сделала что-то не так? Но ничего особенного не вспоминалось. Она пыталась спросить у Вити. Но сын только отмахивался. Говорил, что у Лены стресс на работе. Что все нормально. Что не нужно драматизировать. И Мария замолчала. Она научилась быть тихой. Научилась не мешать. Научилась исчезать, когда это было нужно. Она заметила, что Лена морщится, когда видит ее фотографии на полках. Заметила, как невестка быстро отворачивается, словно эти снимки причиняют ей физическую боль. И Мария начала убирать фотографии. Одну за одной. Сегодня она убрала последнюю. Мария села на край кровати и закрыла лицо руками. Ей было стыдно. Стыдно за то, что она так легко сдалась. Стыдно за то, что прячет свое прошлое, свою жизнь, свое существование в коробку под кроватью. Но что еще она могла сделать? Устроить скандал? Потребовать уважения? Но тогда Витя окажется между молотом и наковальней. Между матерью и женой. Мария не хотела этого. Она не хотела разрушать его семью. Не хотела быть причиной ссор. Она просто хотела, чтобы все было хорошо. За дверью послышались шаги. Мария быстро вытерла глаза и встала. Нужно было идти готовить ужин. Витя скоро придет с работы. Он любил, когда дома пахло домашней едой. Мария открыла дверь и вышла в коридор. Лена стояла у зеркала и красила губы. Она даже не повернулась, когда Мария прошла мимо. В кухне Мария включила свет и начала доставать продукты из холодильника. Руки все еще дрожали.
Она глубоко вдохнула, пытаясь успокоиться. Все будет хорошо. Нужно просто продолжать. Просто быть тихой. Просто не мешать. Мария начала резать овощи. Нож стучал по разделочной доске ритмично и успокаивающе. Она сосредоточилась на этом звуке, пытаясь не думать ни о чем другом. Но мысли все равно лезли в голову. Когда она стала чужой в доме собственного сына? Когда она перестала быть человеком и превратилась в тень, которая должна исчезать по первому требованию? Мария отложила нож и посмотрела в окно. Дождь усилился. Капли барабанили по стеклу, словно пытались достучаться до нее. Она вспомнила, как Витя был маленьким. Как он бежал к ней с каждой царапиной, с каждой обидой. Как она утешала его, целовала в макушку, говорила, что все пройдет. Что она всегда будет рядом. Что он может на нее рассчитывать. А теперь он даже не замечал, что она плачет по ночам. Или замечал, но молчал. Мария не знала, что хуже. Дверь в квартиру открылась. Витя вернулся. Мария услышала его голос, потом голос Лены. Они о чем-то говорили в прихожей. Тихо, но напряженно. Мария прислушалась, но не смогла разобрать слов. Потом Витя зашел на кухню. Он выглядел усталым. Под глазами темные круги. Галстук ослаблен. Пиджак мятый. «Привет, мама», — сказал он и попытался улыбнуться. «Привет, сынок. Ужин скоро будет готов». Витя кивнул и вышел. Мария вернулась к плите. Она больше не чувствовала себя дома. Она чувствовала себя гостьей, которая задержалась слишком надолго. Ночью Мария не могла уснуть. Она лежала и смотрела в потолок. За окном все еще шел дождь. Капли стучали монотонно и грустно. Она думала о том, что завтра снова проснется в этой комнате. Снова будет ходить на цыпочках. Снова будет стараться быть незаметной. И так день за днем. Неделя за неделей. Месяц за месяцем. Сколько она еще сможет так жить? Мария повернулась на бок и увидела коробку, выглядывающую из-под кровати. Та самая коробка с фотографиями. С ее прошлым. С доказательствами того, что она когда-то была счастлива. Что у нее была жизнь. Что она была не просто тенью. Мария протянула руку и вытащила коробку. Открыла ее. Достала фотографию с новорожденным Витей. Она смотрела на этот снимок и чувствовала, как слезы текут по щекам. Тихо. Беззвучно. Когда все пошло не так? Мария вспомнила один разговор с Леной. Это было около полугода назад. Они сидели на кухне, пили чай. Витя был на работе. Лена рассказывала о каких-то планах на будущее. О ремонте. О новой машине. О поездке. А потом она вдруг сказала что-то странное. «Знаете, Мария, иногда мне кажется, что мы не можем двигаться вперед, потому что слишком много оглядываемся назад». Мария не поняла тогда, что она имеет в виду. Просто кивнула и промолчала. Но теперь она понимала. Лена говорила о ней. О Марии. О том, что она, Мария, это прошлое. Прошлое Вити. Прошлое, которое мешает двигаться вперед. Мария положила фотографию обратно в коробку и задвинула ее под кровать. Она легла снова и закрыла глаза. Может быть, Лена права. Может быть, она действительно мешает. Может быть, ей нужно уйти. Вернуться домой. Или найти какое-то другое место. Но как она скажет об этом Вите? Как она объяснит, что больше не может здесь жить? Он ведь не поймет. Он решит, что она капризничает. Что она обижается на Лену без причины. Мария не знала, что делать. Она просто лежала в темноте и слушала дождь.
Утром она встала раньше всех. Приготовила завтрак. Витя и Лена вышли почти одновременно. Витя быстро съел яичницу, выпил кофе и убежал. Лена съела пару ложек йогурта, посмотрела в телефон и тоже ушла. Они даже не посмотрели друг на друга. Мария осталась одна. Она убрала со стола. Помыла посуду. Потом села у окна с чашкой чая. Дождь кончился. Выглянуло солнце. На улице было много людей. Они шли куда-то, разговаривали, смеялись. У всех у них была цель. Куда-то идти. Зачем-то жить. А у Марии не было цели. Она просто существовала. Ждала вечера, когда Витя придет домой. Ждала выходных, когда он будет дома дольше. Ждала праздников, когда можно будет приготовить что-то особенное. Ее жизнь превратилась в ожидание. Мария допила чай и пошла в свою комнату. Она достала старый блокнот и начала писать список. Что ей нужно сделать, если она решит уехать? Куда она может пойти? У кого она может остановиться? Список получился коротким и печальным. У нее почти не осталось друзей. Большинство остались там, далеко. Некоторые умерли. С некоторыми она потеряла связь. Мария закрыла блокнот и положила его в тумбочку. Может быть, она просто преувеличивает. Может быть, все не так плохо. Может быть, нужно просто переждать. Лена успокоится. Витя заметит, что что-то не так. И все наладится. Мария хотела в это верить. Но с каждым днем верить становилось все труднее. Она провела остаток дня в своей комнате. Читала книгу. Вязала. Смотрела в окно. Вечером она снова приготовила ужин. Витя пришел поздно. Лена еще позже. Они поели молча. Витя что-то печатал в телефоне. Лена смотрела в планшет. Мария сидела с ними за столом и чувствовала себя невидимкой. После ужина Витя ушел в кабинет. Лена в спальню. Мария убрала со стола и пошла к себе. Она легла в кровать и снова не могла уснуть. Она думала о том, сколько еще она сможет так жить. Месяц? 2? Год? И что будет, если она не выдержит? Мария не знала ответа. Она просто лежала в темноте и слушала тишину. Прошла еще неделя. За это время Мария почти не разговаривала ни с Витей, ни с Леной. Витя приходил поздно и сразу запирался в кабинете. Лена вообще старалась не попадаться ей на глаза. Мария чувствовала, как стены дома давят на нее. Как воздух становится все более тяжелым. Как она сама становится все меньше и меньше, пока не исчезнет совсем. В пятницу утром Мария решила убраться в гостиной. Витя и Лена уже ушли на работу. Дом был пуст и тих. Мария пылесосила, вытирала пыль, раскладывала вещи по местам. Она дошла до стеллажа, где раньше стояли ее фотографии. Теперь там были только книги, статуэтки и какие-то декоративные коробки. Мария хотела было пройти мимо, но заметила что-то странное. За стеллажом, в узкой щели между ним и стеной, торчал угол чего-то. Мария присмотрелась. Это был край картонной коробки. Она отодвинула стеллаж и достала коробку. Коробка была пыльная, но не старая. На ней ничего не было написано. Мария открыла ее. Внутри лежал семейный альбом. Ее альбом. Тот самый, который она привезла с собой 2 года назад. Толстый альбом в кожаном переплете. В нем были фотографии 3 поколений. Ее родители. Она сама в детстве, в юности, в молодости. Ее свадьба. Рождение Вити. Витя в школе, в институте, на работе. Вся их жизнь была в этом альбоме.
Мария открыла первую страницу. Ее мама смотрела на нее с фотографии и улыбалась. Молодая, красивая. Такой Мария ее почти не помнила. Мама умерла, когда Марии было 15. Мария перевернула страницу. Ее свадьба. Она и муж стоят под аркой из цветов. Оба такие молодые, такие счастливые. Они не знали тогда, что через 30 лет его не станет. Что она останется одна. Мария закрыла альбом и посмотрела на коробку. Она стояла за стеллажом. В пыли. Выброшенная. Кто-то выбросил ее альбом. Мария не могла дышать. Она сжимала альбом в руках и чувствовала, как что-то ломается внутри нее. Что-то важное. Что-то, что держало ее здесь все эти месяцы. Лена выбросила ее альбом. Выбросила ее прошлое. Ее жизнь. Ее семью. Освободила место. Мария медленно встала. Она прижимала альбом к груди и чувствовала, как слезы текут по лицу. Но на этот раз это были не тихие слезы. Не те слезы, которые она плакала по ночам в подушку. Это были слезы ярости. Как она посмела? Как Лена посмела выбросить ее альбом? Мария пошла в свою комнату. Она положила альбом на кровать и достала из шкафа сумку. Большую дорожную сумку, в которой приехала сюда 2 года назад. Она начала складывать вещи. Руки дрожали, но она заставляла себя двигаться. Одежда. Обувь. Книги. Фотографии из коробки под кроватью. Альбом. Она не хотела устраивать скандал. Не хотела выяснять отношения. Не хотела ставить Витю перед выбором. Она просто хотела уйти. Мария достала телефон и нашла объявление, которое видела несколько дней назад. Сдается комната. Недорого. Хозяева русскоязычные. Она позвонила. Ответила женщина. Голос приятный, теплый. Мария объяснила ситуацию. Женщина сказала, что комната свободна. Что она может приехать в любое время. Мария поблагодарила и положила трубку. Она закончила паковать вещи. Сумка оказалась тяжелой, но Мария справилась. Она вынесла ее в коридор. Потом вернулась в комнату и еще раз огляделась. Эта комната была ее домом 2 года. Но она никогда не чувствовала себя здесь дома. Мария написала записку. Короткую. Она положила ее на кухонный стол. «Витя, я ушла. Не волнуйся за меня. Я в порядке. Позвоню через несколько дней. Люблю тебя. Мама». Мария взяла сумку и вышла из квартиры. На улице было тепло и солнечно. Люди шли мимо нее. Разговаривали. Смеялись. Жили своей жизнью. Мария шла медленно. Сумка тянула плечо. Но она не останавливалась. Она шла к новому дому. К новой жизни. К жизни, где она не будет тенью. Комната оказалась небольшой, но светлой. Окно выходило во двор, где росли деревья. Хозяйка Татьяна оказалась приятной женщиной лет 50. Она помогла Марии занести сумку и показала, где что находится. Ванная в конце коридора. Кухня общая, но мы редко готовим дома, так что не мешаем друг другу. Если что-то нужно, просто говорите, не стесняйтесь. Мария поблагодарила ее. Татьяна ушла, и Мария осталась одна. Она села на кровать и огляделась. Кровать. Стол. Стул. Шкаф. Больше ничего. Но этого было достаточно. Мария открыла сумку и начала раскладывать вещи. Одежду в шкаф. Книги на стол. Фотографии на подоконник. Она достала альбом
и положила его на тумбочку рядом с кроватью. Открыла первую страницу. Мама смотрела на нее и улыбалась. Мария погладила фотографию пальцем. «Прости, мама. Я не уберегла наши воспоминания. Но теперь они в безопасности». Мария закрыла альбом и легла на кровать. Она устала. Физически и морально. Но в груди было что-то новое. Что-то легкое. Свобода. Она свободна. Мария закрыла глаза и уснула. Впервые за много месяцев она спала спокойно. Без слез. Без тяжести на сердце. Она проснулась вечером от стука в дверь. Татьяна принесла ей чай и печенье. Подумала, вам может быть трудно в первый день. Не хотела беспокоить, но все же решила заглянуть. Мария приняла чай и поблагодарила. Татьяна села на стул. «Вы не обязаны рассказывать, но если хотите поговорить, я готова слушать». Мария посмотрела на нее. В глазах Татьяны была искренняя доброта. Не жалость. Не любопытство. Просто доброта. И Мария рассказала. Не все. Но достаточно. О том, как приехала к сыну. О том, как невестка начала ее отталкивать. О фотографиях. Об альбоме. Татьяна слушала молча. Когда Мария закончила, она кивнула. Вы сделали правильно. Иногда нужно уйти, чтобы люди поняли, что они теряют. Мария не была уверена, что она сделала правильно. Но ей было легче после разговора. Татьяна ушла, и Мария снова осталась одна. Она достала телефон и посмотрела на экран. Несколько пропущенных вызовов от Вити. 3 сообщения. «Мама, где ты? Мама, позвони, пожалуйста. Мама, я волнуюсь. Скажи хоть что-нибудь». Мария написала короткое сообщение. «Я в порядке. Не волнуйся. Поговорим позже». Она отправила сообщение и выключила телефон. Ей нужно было время. Время, чтобы прийти в себя. Время, чтобы понять, что делать дальше. Она легла снова и смотрела в потолок. За окном постепенно темнело. Деревья во дворе шелестели листьями. Где-то играли дети. Мария чувствовала себя странно. С одной стороны, ей было легко. Никто не давил на нее. Никто не заставлял быть незаметной. С другой стороны, ей было страшно. Что будет дальше? Как Витя отреагирует? Что скажет Лена? И главное, правильно ли она поступила? Мария не знала ответа. Она просто лежала и слушала шум деревьев. Прошло 3 дня. Мария постепенно обживалась в новой комнате. Татьяна и ее муж, Михаил, были приятными людьми. Они не лезли с расспросами. Не навязывались. Просто здоровались утром и желали спокойной ночи вечером. Мария начала гулять по району. Недалеко был парк. Она ходила туда каждое утро. Сидела на скамейке. Смотрела на людей. На детей. На собак. Жизнь текла вокруг нее, и Мария была ее частью. Не тенью. Не невидимкой. Просто человеком среди людей. На 3-й день она включила телефон. 32 пропущенных вызова от Вити. 20 сообщений. Мария прочитала их все. Сначала Витя был растерян. Потом обеспокоен. Потом встревожен. В последних сообщениях была паника. «Мама, пожалуйста, позвони. Я не знаю, где ты. Я не знаю, что случилось. Я боюсь за тебя». Мария набрала его номер. Витя ответил после первого гудка. «Мама? Мама, это ты?» «Да, Витя. Это я. Где ты? Что случилось? Почему ты ушла?» Мария услышала в его голосе страх и боль.
и ей стало жаль его. Но она знала, что не может вернуться. Не сейчас. Не так. Витя, я не могу сейчас объяснять. Мне нужно время. Время для чего? Мама, я не понимаю. Ты просто ушла. Оставила записку. И пропала на 3 дня. Ты хоть представляешь, как я волновался? Прости. Я не хотела тебя пугать. Но мне нужно было уйти. Почему? Что я сделал не так? Мария закрыла глаза. Как ей объяснить? Как сказать, что он ничего не сделал? Что именно в этом и проблема? Что он ничего не делал, когда нужно было заметить? Когда нужно было вмешаться? Когда нужно было защитить? Витя, это не твоя вина. Просто мне нужно время. Дай мне несколько дней. Но где ты? Ты в безопасности? Да. Я сняла комнату. Все в порядке. Дай мне адрес. Я приеду. Нет. Не сейчас. Пожалуйста. Витя замолчал. Мария слышала, как он дышит. Тяжело. Прерывисто. Мама, я не понимаю, что происходит. Но если тебе нужно время, я подожду. Только пообещай мне, что ты позвонишь. Что ты скажешь, если что-то случится. Обещаю. Они попрощались. Мария положила телефон и заплакала. Не от грусти. От облегчения. Она сделала первый шаг. Она поговорила с Витей. И он, хоть и не понимал, принял ее решение. Мария вытерла слезы и пошла на кухню. Татьяна готовила ужин. Она посмотрела на Марию и улыбнулась. «Присоединяйтесь. Сегодня борщ». Мария села за стол. Татьяна налила ей тарелку. Борщ был горячим и вкусным. Мария ела медленно, наслаждаясь каждой ложкой. «Вы поговорили с сыном?» — спросила Татьяна. «Да. Он не понимает. Но дал мне время. Это хорошо. Значит, он любит вас. Просто иногда люди не замечают того, что происходит рядом. Пока не столкнутся с последствиями». Мария кивнула. Она надеялась, что Татьяна права. Что Витя поймет. Что что-то изменится. Они доели ужин. Мария помогла убрать со стола. Потом пошла к себе в комнату. Она достала альбом и открыла его. Листала страницы медленно. Вспоминала каждый момент. Каждую фотографию. Это была ее жизнь. И никто не имел права выбрасывать ее. Мария закрыла альбом и положила его обратно на тумбочку. Она легла в кровать и посмотрела в окно. За окном светила луна. Полная и яркая. Мария закрыла глаза и уснула. Прошла еще неделя. Мария привыкла к новой жизни. Она гуляла в парке. Помогала Татьяне по дому. Читала книги. Вязала. Она разговаривала с Витей по телефону каждый день. Короткие разговоры. Он спрашивал, как она. Она говорила, что все хорошо. Он просил встретиться. Она отказывалась. Мария чувствовала, что еще не готова. Ей нужно было больше времени. Больше пространства. Но она понимала, что рано или поздно им придется встретиться. Поговорить. Решить, что делать дальше. В субботу утром Мария сидела на кухне и пила чай. Татьяна зашла с пакетами продуктов. «Мария, вы не поможете мне приготовить пироги? У нас сегодня гости. Друзья приезжают». «Конечно». Они начали готовить. Месили тесто. Резали начинку. Разговаривали о мелочах. Мария забыла, как это приятно. Готовить вместе с кем-то. Разговаривать. Смеяться. Они испекли пироги. Дом наполнился запахом свежей выпечки. Мария улыбнулась.
Впервые за долгое время она чувствовала себя счастливой. Вечером приехали гости. Татьяна пригласила Марию присоединиться к ужину. Мария хотела отказаться, но Татьяна настояла. Они сидели за большим столом. Ели пироги. Пили чай. Разговаривали. Гости были веселыми и дружелюбными. Они рассказывали истории. Шутили. Смеялись. Мария сидела и слушала. Она не говорила много. Но ей было хорошо. Она чувствовала себя частью этого тепла. Этого уюта. После ужина Татьяна проводила гостей. Мария помогла убрать со стола. Потом пошла к себе в комнату. Она легла в кровать и думала о вечере. О том, как она смеялась. О том, как ей было хорошо. Она не помнила, когда в последний раз чувствовала себя так. У Вити за последний год не было ни одного такого вечера. Ни одного ужина, где бы смеялись. Где бы разговаривали. Где бы чувствовали себя семьей. Мария поняла, что не только она была несчастна в том доме. Витя тоже был несчастен. Он просто не осознавал этого. Или не хотел осознавать. Мария взяла телефон и написала ему сообщение. «Витя, давай встретимся. Завтра. В парке. В 2 часа». Ответ пришел через минуту. «Хорошо. Скажи, где именно». Мария написала адрес. Витя ответил еще раз. «Спасибо, мама. До завтра». Мария положила телефон и закрыла глаза. Завтра она увидит Витю. И ей придется решить, что говорить. Как объяснить? Что делать дальше? Она не знала ответов. Но она знала, что должна попытаться. Мария пришла в парк за 15 минут до назначенного времени. Она села на скамейку и стала ждать. Погода была хорошая. Солнечная. Теплая. Вокруг гуляли люди. Дети играли на площадке. Собаки бегали по траве. Мария смотрела на все это и думала о том, что скажет Витя. Она репетировала слова в уме. Но все казалось неправильным. Недостаточным. В 2 часа ровно она увидела Витю. Он шел быстро. Оглядывался по сторонам. Искал ее. Мария встала и помахала рукой. Витя увидел ее и пошел быстрее. Почти побежал. Он подошел и обнял ее. Крепко. Долго. «Мама, я так скучал». Мария почувствовала, как слезы подступают к глазам. Она обняла его в ответ. «Я тоже скучала, сынок». Они сели на скамейку. Витя смотрел на нее. Изучал. Словно проверял, цела ли она. Не сломалась ли. «Ты хорошо выглядишь», — сказал он наконец. «Спасибо. Ты тоже». Но это была неправда. Витя выглядел уставшим. Измученным. Под глазами были еще более темные круги, чем неделю назад. «Мария, почему ты ушла? Что случилось?» Мария вздохнула. Она знала, что этот вопрос прозвучит. Она пыталась подготовиться. Но теперь, глядя на Витю, она не знала, с чего начать. «Витя, ты правда не понимаешь?» «Нет. Я не понимаю. Ты просто взяла и ушла. Без объяснений. Оставила записку. Что я должен был подумать?» Мария посмотрела на него. Она видела в его глазах искреннее непонимание. Он действительно не знал. Не замечал. «Витя, я не могла больше там жить». «Почему? Что не так?» Мария взяла его руку. «Витя, я чувствовала себя лишней. Чужой в вашем доме. Лена меня терпела. А я старалась быть незаметной. Убирала свои фотографии, чтобы она не морщилась. Сидела в своей комнате, чтобы не мешать.
Витя смотрел на нее с удивлением. «Мама, это не так. Лена не просила тебя убирать фотографии». «Не просила. Но я видела, как она на них смотрит. Как отворачивается». Витя замолчал. Он отвел взгляд. Мария продолжила. «Витя, ты помнишь наш семейный альбом? Тот, что я привезла с собой?» «Да, конечно. Я нашла его за стеллажом. В коробке. Выброшенном». Витя резко повернулся к ней. «Что?» Лена выбросила его. Решила освободить место. Витя побледнел. Он молчал. Мария видела, как он пытается переварить эту информацию. Понять. Осознать. «Мама, я не знал. Я правда не знал. Я понимаю. Ты был занят. Работа. Дела. Ты не замечал. Но, Витя, это было больно. Очень больно». Витя закрыл лицо руками. Мария видела, как его плечи дрожат. «Прости. Прости меня, мама. Я был плохим сыном. Я не заметил. Не защитил». Мария обняла его. «Ты не плохой сын. Ты просто не видел. Иногда люди не видят того, что происходит рядом. Но я должен был видеть. Я должен был заметить, что ты несчастна». Мария погладила его по голове. Так же, как делала, когда он был маленьким. «Теперь ты знаешь. Теперь ты видишь». Они сидели молча. Витя взял себя в руки. Вытер лицо. «Что мне делать, мама?» Мария посмотрела на него. «Я не могу ответить на этот вопрос, Витя. Это твоя жизнь. Твоя семья. Ты должен решить сам. Но я хочу, чтобы ты вернулась. Я не могу. Не при таких условиях». Витя кивнул. Он понимал. Они просидели еще немного. Говорили о разном. О жизни. О погоде. О мелочах. Потом Витя посмотрел на часы. «Мне пора. Но я приду снова. Скоро. Можно?» «Конечно». Они обнялись на прощание. Витя ушел. Мария осталась на скамейке. Она смотрела ему вслед и думала о том, что будет дальше. Мария вернулась в свою комнату. Татьяна сидела на кухне и читала книгу. Она посмотрела на Марию и улыбнулась. «Как прошла встреча?» «Хорошо. Мы поговорили. Это главное». Мария прошла к себе. Она чувствовала себя опустошенной. Разговор с Витей забрал все силы. Она легла на кровать и закрыла глаза. Ей нужно было отдохнуть. Набраться сил. Она проснулась от звука телефона. На экране было сообщение от Вити. «Мама, я поговорил с Леной. Нам нужно все обсудить. Я приеду к тебе через несколько дней. Хорошо?» Мария ответила. «Хорошо». Она положила телефон и снова закрыла глаза. Что Витя сказал Лене? Как она отреагировала? Что будет дальше? Мария не знала. Она могла только ждать. Прошло 2 дня. Мария гуляла в парке. Помогала Татьяне. Старалась не думать о Вите и Лене. Но мысли все равно лезли в голову. В среду вечером в дверь постучали. Мария открыла. На пороге стоял Витя. Он держал в руках семейный альбом. Мария пропустила его внутрь. Они прошли в ее комнату. Витя сел на стул. Мария на кровать. Витя положил альбом на стол. Я поговорил с Леной. Мы много говорили. Спорили. Кричали. Но в итоге я понял одну вещь. Мария смотрела на него и ждала. Я потерял себя, мама. Где-то в последние годы я забыл, кто я. Что для меня важно. Я отдал Лене контроль над всем. Над нашей жизнью.
над нашим домом, над моими отношениями с тобой. И я думал, что так правильно, что так должно быть». Витя замолчал. Мария видела, как он борется со словами, с эмоциями. «Но когда ты ушла, я понял, что это неправильно, что я не могу так жить, что я не хочу так жить». «Что ты хочешь сказать, Витя?» Витя посмотрел ей в глаза. «Я сказал Лене, что она должна уйти, что мне нужно время, что мне нужно разобраться в себе, в своей жизни». Мария почувствовала, как внутри все сжалось. «Витя, ты уверен? Ты понимаешь, что делаешь?» «Да, я понимаю. Это не твоя вина, мама. И не ее. Это моя вина. Я допустил, чтобы все зашло так далеко. Я не заметил, что мы все несчастны». Витя встал и подошел к окну. «Я не знаю, что будет дальше. Может быть, мы с Леной помиримся. Может быть, нет. Но я знаю, что не могу продолжать так жить. Притворяться, что все хорошо. Игнорировать проблемы». Мария встала и подошла к нему. Обняла. «Я горжусь тобой, Витя. Нужна смелость, чтобы признать, что ты был неправ, что нужно что-то менять». Витя обнял ее в ответ. «Вернись домой, мама. Пожалуйста. Это твой дом. Ты имеешь право быть там». Мария отстранилась и посмотрела на него. «Витя, я не могу просто вернуться. Все изменилось. Ты изменился. Я изменилась. Нам всем нужно время». «Сколько времени?» «Я не знаю. Но я обещаю, что мы будем видеться, разговаривать. И рано или поздно мы найдем решение». Витя кивнул. Он понимал. Они сели снова. Витя открыл альбом. «Расскажи мне про эти фотографии. Я многое забыл». Мария улыбнулась. Она села рядом с ним и начала рассказывать. О каждой фотографии. О каждом моменте. Витя слушал внимательно. Задавал вопросы. Смеялся. Иногда вытирал глаза. Они просидели так несколько часов. Листали альбом. Вспоминали. Говорили. Мария чувствовала, как что-то теплое разливается в груди. Это было то, чего ей так не хватало. Близость. Связь. Семья. Когда они закончили, Витя закрыл альбом. «Спасибо, мама. Я забыл, как это важно. Помнить. Ценить». Мария взяла его за руку. «Никогда не забывай, Витя. Никогда». Он кивнул. Прошло 2 недели. Витя приходил к Марии каждые несколько дней. Они гуляли в парке. Разговаривали. Иногда просто сидели рядом молча. Мария видела, как он меняется. Становится спокойнее. Увереннее. Он начал больше улыбаться. Шутить. Он рассказывал ей о работе. О планах. О том, что думает о будущем. Лена все еще жила в квартире. Они с Витей почти не общались. Она заняла гостевую комнату. Они решили, что какое-то время поживут так. Разберутся в своих чувствах. Поймут, хотят ли они быть вместе. Мария не вмешивалась. Это была их жизнь. Их решение. Она просто была рядом. Поддерживала Витю. Слушала. Давала советы, когда он просил. Однажды Витя пришел к ней с предложением. «Мама, давай поедем куда-нибудь. На выходные. Только мы вдвоем. Как раньше». Мария улыбнулась. «Куда?» «Не знаю. В горы. К морю. Просто куда-нибудь. Подальше от всего». Мария подумала. Ей понравилась эта идея. Она давно не путешествовала. Давно не делала ничего просто для себя. «Хорошо. Давай»,
Они поехали к морю. Сняли маленький домик на берегу. Провели там 3 дня. Гуляли по пляжу. Собирали ракушки. Смотрели на закат. Разговаривали обо всем и ни о чем. Мария не помнила, когда в последний раз чувствовала себя так счастливой. Так свободной. Так живой. Витя тоже был счастлив. Он смеялся. Шутил. Играл в воде, как мальчишка. В последний вечер они сидели на веранде. Смотрели на море. Пили чай. «Мама, спасибо», — сказал Витя вдруг. «За что?» «За то, что ты ушла». Мария посмотрела на него с удивлением. Витя объяснил. «Если бы ты не ушла, я бы никогда не понял. Не осознал. Я бы продолжал жить так, как жил. Несчастный. Слепой. Я потерял бы тебя. И себя». Мария взяла его руку. «Иногда нужно уйти, чтобы люди поняли, что они теряют». Витя кивнул. Они просидели так до поздней ночи. Говорили. Молчали. Просто были вместе. Мария понимала, что все еще не решено. Что впереди много вопросов. Много трудностей. Но она больше не боялась. Она знала, что справится. Что Витя справится. Что они вместе найдут путь. Мария вернулась в свою комнату у Татьяны. Она чувствовала себя отдохнувшей. Обновленной. Витя продолжал приходить к ней. Но теперь их встречи были другими. Легкими. Радостными. Прошел еще месяц. Витя позвонил ей и попросил встретиться. Мария приехала в парк. Витя уже ждал ее на их обычной скамейке. Он выглядел серьезным, но не грустным, просто серьезным. Мария села рядом. «Что случилось?» Витя вздохнул. «Мы с Леной решили развестись. Окончательно. Мы поговорили. Много раз. И поняли, что не можем быть вместе. Что мы хотим разных вещей. Живем в разных мирах». Мария взяла его руку. «Тебе больно?» «Да. Но не так, как я думал. Это скорее грусть. Грусть о том, что не получилось. О потраченном времени. Но не боль». Мария кивнула. Она понимала. «Что ты будешь делать?» Витя посмотрел на нее. «Я хочу, чтобы ты вернулась домой. Но не так, как раньше. Я хочу, чтобы это был твой дом. Не мой. Не чей-то еще. Наш. Я хочу, чтобы мы жили вместе. Как семья. Настоящая семья». Мария почувствовала, как глаза наполняются слезами. Но это были не слезы грусти. Это были слезы радости. «Ты уверен?» «Абсолютно. Мне нужна ты, мама. Рядом. Не как гость. Не как обуза. Как часть моей жизни. Как семья». Мария обняла его. Крепко. Долго. «Хорошо. Я вернусь». Они сидели так, обнявшись. Мария чувствовала, как ее сердце наполняется теплом. Счастьем. Она понимала, что впереди еще много работы. Что им нужно будет строить отношения заново. Учиться жить вместе по-другому. Но она была готова. Готова начать заново. Готова быть не тенью, а человеком. Матерью. Семьей. Через неделю Мария вернулась в квартиру Вити. Лена уже съехала. Квартира была пустой. Но не грустной. Просто пустой. Готовой к новой жизни. Витя помог ей разложить вещи. Они вместе расставили фотографии на полках. Открыли альбом и положили его на видное место. «Это наш дом», — сказал Витя. «Наша история. Наша жизнь». Мария улыбнулась. Они приготовили ужин вместе. Сидели за столом. Разговаривали.
смеялись. Мария смотрела на Витю и думала о том, как все изменилось. Как иногда нужно потерять все, чтобы найти самое важное. Иногда нужно уйти, чтобы вернуться. И иногда нужно сломаться, чтобы собрать себя заново. Мария знала, что жизнь не станет идеальной. Что будут трудности, проблемы, ссоры. Но она больше не боялась. Она знала, что они справятся. Вместе. Потому что они семья. Настоящая семья. И это самое главное.